Корней Чуковский, мой додыр. Одеяло убежало, улетела простыня, и подушка, как лягушка, ускакала от меня. Я за свечку, свечка в печку. Я за книжку, та бежать и в припрыжку под кровать. Я хочу напиться чаю, к самовару подбегаю, но пузатый от меня убежал, как от огня. Боже, боже, что случилось? Отчего же все кругом завертелось, закружилось и помчалось колесом? Утюги за сапогами, сапоги за пирогами, пироги за утюгами, кочерга за кушаком. Все вертится и кружится, и несется кувырком. Вдруг из маминой спальни кривоногий и хромой выбегает умывальник и качает головой. Ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок, ты чернее трубочиста, полюбуйся на себя. У тебя на шее вакса, у тебя под носом клякса. У тебя такие руки, что сбежали даже брюки, даже брюки, даже брюки убежали от тебя. Рано утром на рассвете умываются мышата, и котята, и утята, и жучки, и паучки. Ты один не умывался, и грязнули, и остался, и сбежали от грязнули и чулки, и башмаки. Я великий умывальник, знаменитый Майдадыр, умывальников начальник и мочалок командир. Если топну я ногою, позову моих солдат, в эту комнату толпою умывальники влетят и залают, и завоют, и ногами застучат. И тебе голова мойку неумытому дадут, прямо в мойку с головою окунут. Он ударил в медный таз и вскричал: «Карабарас!» И сейчас же щетки-щетки затрещали, как трещотки, и давай меня тереть, приговаривать. Моем, моем, труба чисто, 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 чисто. Будет, будет, труба чист, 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 чист. Тут и мыло подскочило и вцепилось в волоса, и юлило, и мылило, и кусало, как оса. А от бешеной мочалки я помчался, как от палки, а она за мной, по садовой, по сенной. Я к Таврическому саду перепрыгнул через ограду, а она за мной умчится и кусает, как волчица. Вдруг навстречу мой хороший, мой любимый крокодил. Он с Татошей и Кокошей по аллее проходил. И мочалку, словно галку проглотил. А потом, как зарычит на меня, как ногами застучит на меня,
уходи-ка ты домой, говорит, да лицо свое умой, говорит, а не то, как налечу, говорит, растопчу и проглочу, говорит. Как пустился я по улице бежать, прибежал я к умывальнику опять, мылом, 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 мылом умывался без конца. Смыл и ваксу, и чернила с неумытого лица. И сейчас же брюки, брюки так и прыгнули мне в руки. А за ними пирожок, ну-ка съешь меня, дружок. А за ними бутерброд подбежал и прямо в рот. Вот и книжка воротилась, воротилась тетрадь, и грамматика пустилась с арифметикой плясать. Тут великий умывальник, знаменитый Майдадыр, умывальников начальник и мочалок командир, подбежал ко мне, танцуя и целуя, говорил: «Вот теперь тебя хвалю я, вот теперь тебя люблю я, наконец-то ты, грязнуля, Майдадыру угодил». Надо, надо умываться по утрам и вечерам, а нечистым трубочистам стыд и срам, стыд и срам. Да здравствует мыло душистое и полотенце пушистое, и зубной порошок, и густой гребешок. Давайте же мыться, плескаться, купаться, нырять, кувыркаться. В ушате, в корыте, в лохане, в реке, в ручейке, в океане. И в ванне, и в бане. Всегда и везде. Вечная слава в воде.